Мы взяли мангальчик, поставили. И сейчас будем запекать вкусняшку. А запекать мы будем вот такие крылышки вкусные. Уже замаринованные. Это магазинные крылышки замаринованные. Мы их на шампура запечем, и будет вкусняшка. Как же здесь тепло. Саша стоит, греется. Ой, скажи, чувствуется природа. Я себе кружку чая сделала супного. Чай. Гороховый чай у меня здесь с хлебушком. Все едят и думают, а что ж такое? Надо и мне что-нибудь, да. Но нужно желудок не забивать, потому что скоро шашлычок будет, понимаешь? Тут надо хитрость такая. Кружка супа быстренько пройдет, а там уже и шашлычок. Шашлычок будет через минут 40. Правильно. Пока за 40 минут все оно там... Ага, ну как раз кружка супа и пройдет за 40 минут с хлебушком. Гений, понятно? Гениша, да. Ой, хорошо. Ну вот мы тебя и заснимем за твоей кружкой чая. Горохового. Все, я хожу, снимаю, да. Ага. Теперь я в кадр попала. Ну нормально. Или ненормально? Я ж не бегу, не прячусь. Наверное, нормально. Вкусно. Самое хорошее, что не надо ничего готовить. Взял, кипятка залил и уже сытый. Мне так нравится. Мне так нравится так отдыхать, когда ничего не надо готовить. А, мне тоже. Вон, пошли, кто-то из детей себе бутерброды с колбасой сделали. Кто-то что-то запарил. Кто-то себе там залил хлопья. Красота. Красота. А Это мне вот нравится супчик. отдых. Нравится? А у меня еще есть одно занятие, которое я не доделал. Какое? Я, короче, в лесу ищу грибы и ломаю их. Все. Палками. Уничтожитель грибов. Ну, ядовитый же. Можно. А еще Саша у нас сегодня, Паша помогал дрова носить. Молодец. И еще пока я избила грибы, А, и я дрова. пока грибы избивал, дрова носил, понятно? А еще костянику Саша здесь нашел, ел. Немножко. Еще у меня есть. Где искать есть? А? Где искать Нет, есть, собрал. или ты оставил? Я оставила. А где искать-то везде? Ходишь, смотришь, костынка, все съел. Боялась я, что у пачки на всех не хватит. 12 штук, а нас 11 человек. Круто? Круто. Ну, нас 8 и друзей 3. Как раз хорошо. Курочка. Она так пахнет даже сырая, что ее прям хочется съесть. Красота какая. Я там еще картошечку взяла, сало взяла. Может, у нас будет возможность все-таки запечь картошку. Помнишь, сколько мы лет уже не ели? Да, Картошку с салом, запеченную в фольге. Лучок у нас есть. Все, пожарили. Сейчас мы из мангальчика. А сейчас маршмеллоу будет после этого, после курочки. Вот там слишком каменистое все. Короче, не нравится нам туда идти. Мы все тут решили. Вот здесь было кострище, вот здесь было кострище. Вот здесь мы и сделаем. И поближе к нашей палатке, сразу возле нас. И можно быстренько от дождика спрятаться, и недалеко. И удобно, никому не мешает. И от палатки далеко, и от деревьев далеко. В общем, нравится. Потому что там, ну, сейчас покажу, чтобы вы понимали. Очень много камней. Неудобно очень здесь раскладывать это все. Неудобно вокруг него сидеть. И здесь очень грязно, видите? А здесь не грязно, но неудобно. Абсолютно неудобно. Тоже одни камни. Поэтому вот там, видите, мальчишки дров натаскали. Вот натаскали. Вот натаскали. Спрятали от дождя. И здесь немножко есть. Сейчас это все туда перетащим. И будет у нас костерок. Да. И сразу на нем костер. Красота просто. Все, ставим. И сразу можно подкладывать, и будет все гореть. О, класс, класс, класс. Как я соскучилась по кострам, Боря. Ты помнишь, когда мы последний раз у костра сидели? Зимой, когда мы ели, нашли, и то мы не у костра сидели, а возле мангала. Когда мы последний раз у костра сидели? У обычного нормального костра. У Горохова на... Я на Алтае сидел. Ты на Алтае, хорошо тебе. А мы всей семьей когда сидели последний раз у костра? Я сколько помню, у тебя на днюхе еще позапрошлом году. Сколько лет назад? Ну вот пару лет назад мы сидели. Тимофей говорит, о, ты помнишь, в Горохово мы сидели? Вот. Я же говорю, пару лет назад. Год назад мы переехали, а до этого где-то год.
Так что пару лет мы костра не видели с семьей. Ну, потому что мангал это не то. Просто самые умные пацаны, которые нашли ветку. Мы все сидим. Два поцика. А? Я на ветках Ты делаю. здесь, а Миша Здесь я. Вот ваша курочка, ребят. Кто нашел У меня нормальную просто все девчонки, дай. Я иду за новую ветку, все такие, дай. Максимка, Я веток, наверное, 6 притащил. ты как, красавчик? Алена там нет. Тепло тебе возле папы? Да, мама тебе будет давать. А мама тебе дает. Пока я... Будешь? Мне давай в ротик сразу. Какая Чтоб ты ручки не пачкал. Тот, у кого это, например, у меня хамелеон, да? А у тебя кобра. Я должен защитить себя. Так, Вот. а я должна впервые Да. тебя Да, съесть. Если да. ты защитился, то что? Если защитился, то я свою карточку, вот, которая у меня есть, я убираю под свою колоду вниз, а ты сидишь со своей дальше, пока ее не защищаешь. У тебя постоянно карточка меняться будет, потому что ты будешь из своей колоды постоянно выкладывать. Круг вот так вот. Да, будет Максимка, идти, и у тебя постоянно Тут новая собрались карта. играть И здесь самое кобры, в том, что если у тебя вот хамелеоны и такая мухи. стопа. Я защитился. Извиняюсь, теперь просто справа лежишь. А что ты их закрываешь? Закрывай! Призрак, спи! Я тебе Две мухи одинаковые. показываю. Две мухи одинаковые. А я тебя Пока ты отбирал, Сейчас такая Пока горилла. пережевывал. Сейчас пока такая горилла. пережевывал, подожди. Я тебя, Ребята я тебя здесь еще раскрою. осваивают новую игру. Короче, вот та игра мне понравилась. Дай-ка покажу, какая. Тоже понравится. Вот это, где та игра? Та. Не вижу. Кот? Не вижу. Она у нас А в где этом. Боря? А вот это что за игра? Боря, ты играешь? Паника в лаборатории. А, я хожу. Какая-то такая есть. А это какая? Пираты называется, да? Карта сокровищ. Карта сокровищ. Сверху так. Какая-то игра. Та называется Гоббит, но она у нас в палатке лежит. Я туда А, хочу. Гоббит, все, Гоббит игра. Надо Всё, я запомнить. хожу. Ребят, мы тут и гуляем по карьеру вдоль озера. Здесь так красиво. Озеро лазурное, сверху кажется, игра цвета такая красивая. Мы тут снимаем полностью обзор всей этой территории. Будет отдельное подробное видео, где что. Постарались сказать о ценах и все, но здесь просто ходим так красиво. Решила прям в наше влоговое видео это снять, эту красоту. Это мы тут рассматриваем спуск на пляж. Боря где-то пропал. Отстал, пока я тут видюшки снимаю. Боря мне, как это сказать? Гормон счастья рвет. Боря мне. Собирает, идет по пути гормон счастья женского. Цветы. Ты же знаешь, да, что цветы это гормон женского счастья. Только я покупные не очень люблю, а люблю именно полевые. Не, покупные люблю, но у меня сердце болит, когда они вянут и это. А вот полевые не так. И полевые мне как-то что-то больше по сердцу нравится. Посмотрите, какой букет классный. Красота. Вообще, спасибо тебе. Мы тут с ним гуляем сами. Я говорю, как хорошо, что детей можно оставить на других взрослых. И просто пройтись. Это да. И просто расслабиться. Сегодня солнышко выглянуло. То дожди лили. А сейчас прям хорошо. Боря, короче, будет нести мой гормон счастья. Пускай тебе немножко тоже счастья прибавится. Потому что я здесь познавательные видюшки снимаю. Хочется же вам, ребята, поснимать больше, знаете, такой не только влоговой информации, а и полезной какой-то для тех, кто захочет сюда приехать. Ребят, место реально классное. Если будете в этих краях, заезжайте. Сейчас мы попробуем узнать, еще тоже идем на противоположную сторону озера, узнать о бесплатном кемпинге. Потому что нам сказали, что, возможно, здесь можно остановиться. Как сюда доехать, не знаю. Как сюда проехать. Скорее всего, как-то есть въезд с другой стороны. Но попробуем разузнать. И если он здесь есть, обязательно посмотрите, если вы интересуетесь. Вот именно в видеообзоре Врашинского карьера мы там все об этом расскажем. А это... смотрите. Вау. Здесь просто площадка смотровая. Спуска нету. Как же красиво. Реально, ребят, очень красиво. Ну, попадаешь? Нет. Далеко? Или серо? Или нужно днем? Днем надо стрелять, да? Это наша воздушка. Воздушка, да, Боря? Пневматическая или как он? Борь, правильно называется? Да, О! Пневматический пистолет. О! Видно, профессионал, слушай, стреляет. Мама пробует. Давай, Танюша. Так, а где? 18. Вот слева, вниз. Да, вот теперь она. Никто не выходит туда. Да.
Сейчас мама просто все с первой попытки. Чем дальше ждешь, тем... А почему? Я ж вижу. Она должна быть сверху, снизу? Слушай, мушка? я к дну целился. Так вы по дну в основном попадали. Да. Я не могу прицелиться нормально. Ну, то есть не могу. Серое все. Нет, не серое, не понимаю, когда попаду. Я стреляю, прямо у меня посерединке оно. Не попадаю и так, и сяк уже, и выше, и ниже. Мушка, вот, ну вот эта вот посередине должна быть. И верхние концы совмещены, то есть ровная линия А, должна верхние, да, концы? быть. Да. Во, видишь, что? Пробитие было. Молодец. Внизу стало. Мам, попади по низу. Внизу стало. Не стало сделать, да? Поняла? и Внизу всё. стало. Что внизу стало? А, Снайперша. Там внизу на земле стоит, говорю. А, сейчас. ай, молодец. Все, красавица. На предохранитель. Ну что же, ребят, сидим мы у костра, стреляем по банкам. Попили пивка с рыбкой. Ну, кто попил, кто просто рыбку поел. Пиво мы безалкогольное пьем, сразу скажу. Сегодня купались дети. Мы с Борей так и не пошли купаться. Сегодня улучшилась погода. Надеемся, что с завтрашнего дня будет погода еще получше. Будем ходить купаться. Спасибо, что были с нами. День заканчивается. Буду я тоже заканчивать и видео наше. Мы тут еще посидим, пообщаемся. Максимку уже Боря только что повел, положил спать. Мы будем скоро идти спать. Сейчас, наверное, часов 9 вечера. Так что пожелайте нам хорошего отдыха. Пока-пока, ребят. До новых встреч.